Федеративно, чтобы деньги у нас оставались, но не, кому-то, чтобы отсылают их туда, а потом по карманам растаскивают. Я за это. И чтобы был мир, а больше мне ничего не надо. Главное мир. Аркачан приглашаем на траурный митинг. Этой ночью произошел нацистский дебош. Планировался антиправительственный митинг против жестких мер экономии нового неолиберального правительства. К сожалению, теперь это митинг памяти погибших и митинг против нацистов. Основной лозунг – нацисты убивают, власти покрывают. А почему вы с Киева сюда приехали? Зачем? Ну, потому что каждая морда нацистская мне в Киеве знает. Вы боитесь там выступать? Нет, я не боюсь. Я не боюсь. Просто, ну, есть реальная задача организации сопротивления неонацистским группам.